Уйгур, и что? Тебя казахи притесняют? Да. 12 тысяч долларов ты зарабатываешь, потому что тебя притесняют. Нет, ты не понял. Они позволяют зарабатывать. Негодяи какие позволяют уйгуру зарабатывать такие деньги и не отжимают бизнес, негодяи. Да. Нет. В школах раньше, когда была Россия, у нас были школы. Не было России, был Советский Союз. Ну, Советский Союз, ладно. Были уйгурские школы чисто на уйгурском языке. А теперь нету. А теперь их закрывают. Ну и что? Ну они пока есть, но закрывают. Как это закрывают? Хорошо. Хорошо. Казахский язык. Казахский язык. Это как у вас на Украине. Я что, обижаюсь? Ну как они могут? Они закрывают. Скажи, пожалуйста, вот школы переводят на казахский. Не закрывают, переводят на казахский, да? Ну, как бы, да. Там уйгурский остался, но 11 недель. Остался уйгурский? На 1-2 часа. А ты считаешь этого мало? У нас было раньше все на уйгурском. Еще раз. Учебники, Хорошо. А на каком... Задам вопрос. Вот ты учился в Томском государственном университете. Ты учился на уйгурском? Нет, я учился на русском. Боже мой. А вот теперь представь себе уйгурская школа. Уйгурская школа. Все предметы на уйгурском языке. А ребенок должен поступать в казахский университет. А там на казахском. А он казахский плохо знает. Он поступит или нет? Там были... Нет, скажем так, давай так. Не все поступают. Но хоть кто-то. Обыкновенно таксист, там, водитель или... Так вот, когда школы переводят на... Когда в Казахстане школы переводят на казахский, но оставляют 1-2 часа уйгурского, чтобы люди не забывали свой язык, но чтобы дальше могли учиться в университете на казахском языке, это наоборот заботятся о твоих детях. У меня 3 детей. При этом у меня, переименовывают село. И что? Ну переименовывают. И что? Тебе запрещает его кто-то называть по-своему? С соседями, с семьей. Называй, как было. Ты даже не представляешь, у нас даже герб хотят изменить. Прекрасно. Вот делать им нечего. Вот у нас тут потопы, у нас тут инфляция, у нас тут... А они решили герб поменять. Да. Герб Казахстана. Зачем? Ну надо, потому что, чтобы не было воспоминаний о советском периоде. Это надо выкорчевать, вот этот совок надо выкорчевывать. Вот ты, злой какой-то. Я не злой. Очень. Я просто объективен. Совок головного мозга – это страшная болезнь. И чтобы у новых поколений не было этой болезни, надо выкорчевывать совок из названий. А что в нем плохого? А что в нем хорошего? Ну, не знаю, Вот видишь, не знаешь, и я не знаю, что в нем хорошего.